Volkswagen Jetta, 2012 год. На пробеге 20 тысяч километров начался стук легкий при переезде кочек. С верхней части стойки левой амортизаторной. Вот такой большой люфт чашки в пружине. Миллиметров 5 точно есть в верхней опоре. В нижней поплотнее. Опора снята в стойке. И вот где упиралась пружина, мы видим вот такие вот полосы. Судя по всему, пружина здесь двигалась, опираясь в саму опору. На пружину сверху и снизу одет гибкий резиновый шланг, стенка 2 мм. Посмотрим, пропадет ли стук. Стука слева спереди больше нет. Проблема устранена. Причина в зазоре между пружиной и опорной тарелкой верхнего подшипника. Производитель сэкономил на дистанционной прокладке резиновой между пружиной и опорной чашкой.